Привет! Вот, вот так. Вот так. Во. Всем привет! С вами Аня и Лёша. И это наш туристический выпуск. У нас будет выпуск про поездку вот сюда. Вот туда. А видно его? Видно. Вот туда поедем. Да. Все, погнали. Как горячий, может, не стоит. Да. Как будто торт потел. Ну да. До этого я ездил в поездке только с одной сумкой. В Америку летел с чемоданом одним, но Аня при приезде из того места, куда мы едем, в Сиэтл, она ехала только с этой сумкой. Теперь мы едем вдвоем и везем полдома с собой. Только Гарри. Останешься за старшего здесь. Смотри, как Гарри оценивающе смотрит на эту кучу, он такой, что, куда? Он вообще не понимает, что происходит. Ты видел эту красоту. Ты рисовал ненастный день, меня зонтом подалым кленом, осенним листопадным звоном. Улицу ты дома, где все просто незнакомо. Мы просто вчера обсуждали, насколько песни Анжелики Варум, они вообще по тому времени... По нынешнему, интеллектуальные они. Да, много смысла в том, что она поет. Не просто попса, которая у нас стыд, а у нее очень много этого лирики в словах. После. Да, мы, кстати, идем в самый солнечный штат, но... Дорога к солнечному штату, она, наверное, через Лапландию лежит. Ты в шоке. Внезапно. В общем, мы ехали по обычной индейской резервации, а резервация — это просто место, где ничего нет и ровная земля. Потому что индейцы берут землю, а дальше они только могут казино построить на ней. Казино построить они не могут, если деревьев нет. А тут вдруг резко, хоп, и дорога превращается вот в это. Это каньон, что ли? Это каньон. О боже, все там это вообще вдалеке. инопланетно. О, ничего себе. О, блин. Да, после 40 минут езды по ровной земле это кажется прям волшебством. Казино. Индейцам можно строить казино в Америке. Если ты не индейец, ты можешь построить себе только казино в Лас-Вегасе. Во всех остальных штатах ты можешь строить казино только если ты индейец. Штука в том, что индейцам-то деньги на казино взять особо неоткуда. И это не так просто. Поэтому индейская резервация — это просто огромная территория, где индейцам выдали землю, чтобы они на ней жили, но им не выдали денег, чтобы они эту землю обустраивали. И поэтому обычно в индейских резервациях разруха, серость, грязь, алкоголь, наркотики. Ну откуда деньги на казино? Да, то есть деньги на что? На казино. Открытие казино. Ну инвесторы другие. Ты должен быть просто один из членов владельца казино должен быть индейцем. Или хотя бы быть правнуком какого-то из индейцев. Ну, естественно, белые могут играть в казино на индейской Конечно, резервации. поэтому все сюда едут. По идее, как-то это казино должно снабжать территорию, в которой он находится, там платить налоги для этой территории. Но по факту получается, что одно казино обслуживает очень большую территорию. И как бы, казино не самый только бизнес, которому нравится платить налоги, делать окружающую среду лучше, поэтому обычно есть казино классное, а вокруг него говнище. Осталось 3 часа ехать до нашего первого пункта назначения, первой остановочки на границе с Орегоном и Калифорнией. Такие красоты. Темнеет уже. О, да. Прекрасно. Я прям жду этих пляжей, знаешь. Солнышко, что в футболке ходил.
Серфинг. Серфинг пойдем. Случайным образом выбранный город, случайным образом выбранное место, где мы будем ночевать. Но оно вроде выглядит довольно прилично. И, естественно, онлайн его забронировать было бы дешевле. Но у них, естественно, не ловит здесь сигнал, чтобы Да, здесь онлайн, не поэтому еще попросим, можно ли нам официально онлайн забронировать. Интересно. Да, посреди ничего, как говорят в Америке. Очень крутое место. О, боги! Для Алексея Князева прям круто. То есть мы выбираем место на карте случайно, тыкая пальцем, потому что это место называется водопады что-то. Вот. Мы едем специально по дороге, которая сложнее, чем остальные, просто на удачу. Мы выбираем место, где ночевать случайно. И на ресепшене оказывается девочка с Украины. Джессика. Джессика с Украины. Джессика с Украины. Так, ну, поскольку мы приехали слишком поздно, ресторан в этом месте был закрыт, поэтому моим ужином будет понос. Я бы рекомендовала записать красивый вариант того, что Леша будет кушать. Это чили. Мы его купили, если мы в горах вдруг бы застряли, мы бы это скушали. Очень замечательно. А, так это чили. Нет ничего лучше после 8 часов, чем посмотреть рекламу. Я только смотрю в этом. Там есть передачи, что смотреть, и на выбор могу. Да, вот про прокладки вон. О, прокладочки. То, что надо. Это шоу про черных полицейских женщин. Про то, как они работают в Лос-Анджелесе с черными. Этот мужик и его мать, и подруга его матери курили крэк. Это вообще круто. I'm gonna show some respect. Да, наверное, нам сегодня придется менять. О, очень холодно. В общем, в связи с экстремальными погодными условиями мы решили немного изменить маршрут и вернуться на основную трассу. Вчера мы ехали через часть, которая горная была, а сейчас поедем через основную жирную дорогу, потому что на большинстве дорог, которые вели нас в наш пункт назначения, требуются цепи, а у меня цепей на колесах нет. Вот. Есть специальный сайт, где можно зайти посмотреть состояние дороги и то нужны там цепи, не нужны цепи. И что-то на большинстве дорог оказалось, цепи нужны, а у меня с цепями так себе. Несмотря на это все, в каждом, даже в самом маленьком городе обязательно есть Мейн-стрит, главная улица. Бомжи гуляющие. Бомжи, ну это да, это... Значит, все-таки есть жизнь, есть бомжи, есть жизнь. Вот. Ну вот, да, такое очарование. Каламас Фоллс. Причем, при этом, типа, Фоллс означает водопады. Мы сюда поехали, потому что здесь, типа, как бы, есть какой-то водопад. Но нам вчера сказали, что он размером... Да, он вот такой. Поэтому не ради водопадов мы здесь. Там неплохо. Да, мы хотели показать немножко другую сторону Америки. Вроде бы это всего 5 часов от Орегона, но здесь абсолютно пусто, и вообще жизнь какая-то очень, даже не сказать размеренная. Я как будто бы... Если у них фонтан на озере есть, это уже неплохо. У них есть фонтан на озере, да. Ну вот кроме того лоджа, где мы были, сказать, что здесь что-то прям очень такое есть интересное или какое-то хорошее место для работы. Яркая церковь. Обчур, гадалось? Вообще, я считаю, что запись музеев довольно дело скучное, но иногда попадаются прикольные работы. Ну, например, вот перед нами портрет актера из «Особенности национальной охоты» и «Особенности национальной рыбалки». Как его зовут? Алексей Булдаков. Вы могли узнать Алексея. Но мне больше всего понравилась, конечно, вот эта работа.
Что? Что нельзя делать в музее? Трогайте мальчика. Трогать. Нет, тут реально очень много краски намешано. Очень хочется ее полапать. Лизни. Не трогай. Что это? Или что это? Маслина, наверное. Все, это этот котик морской или кто? Да, морской котик. Морской котик. Как будто фото с морским. Не трогаем. Я не трогал. Не, ну это круто. Кто-то спер экспонатами и поставил коробку. Ну это круто. Я согласен с расположением этого здесь. Почему? Ну, потому что с точки зрения дизайна эта штука круто выглядит. Упаковка, ракурс. Сам как MacBook iMac сделан. Я не согласна. Это музей. В смысле? По-моему, круто. До нас дошло! Прикиньте. Оно нарисованное. То есть, несмотря на то, что оно пипец ровное, если вот сюда посмотреть, вот сюда, оно видно, что оно нарисовано. Ну да, только сверху, верхнюю галочку. Только это выдает то, что это нарисовано. Я был уверен, что оно сейчас напечатано. Ну хорошо. Круто. Смотри, как детально сделано, да? Мы не В общем, попасть. изначально был план поехать в Йосемити. Там было много снега, мы поэтому поехали в Сакраменто. Поскольку у нас не было места, где взять Сакраменто, мы зашли на Airbnb, нашли маленький домик в Сакраменто и забукали его. Самый терпеливый блогер у нас. Он просто далеко был от Сакрамента, и прикол в том, что он за пределами цивилизации. И последние 20 минут мы рулим просто по очередной черной дороге, без фонарей, без всего, который идет в горах, змеей. Змеей. Что если мы едем в гости к маньячили, мы не убежим. Здесь слишком далеко бежать, да даже по трассе. Спасибо. Тем более. Ну, в общем, мы здесь. Это Tiny House. Ты уже не снимала или нет? Нет, еще. Это супер маленький дом. Это все, что здесь есть. И мы. И Аня вон. Чистит горошек из раковины. Вот. Мы тут на ночь, в общем, встали. Вот, опять же, в случайно выбранном месте. А теперь тут столько снега, что мы вот думаем, как мы отсюда теперь выйдем. Вчера мы думали, как мы оттуда выйдем, теперь мы думаем, как мы отсюда выйдем. Вот вид классный. Собаки. Ну, это весь дом. С нами сегодня утром поделились такими молочными продуктами с фермы, которые здесь у ребят. Мне сказали, что 9 месяцев назад здесь, в том числе нашего домика, и вот того домика, и фермы, где живут курочки, в общем, ничего этого не было. А сейчас у них 2 своих курицы, петушок. И они делают... Какой такой петушок? Они делают... Это что, яйца петуха? Я петушиные жрать не буду. Я вот Лешка говорила, что у таких маленьких домиков есть определенные правила. Например, правило насчет воды самое важное, что поскольку вода здесь, видимо, нагревается с помощью небольшого бака, то расходовать воду, да вообще, в принципе, воду расходовать в больших количествах нежелательно, но тем более в таких маленьких домиках. И готовить тоже. Вообще, когда ты, мне кажется, выбираешь такой экодомик для себя, ты должен сразу понимать, что ты ведешь определенный образ жизни, что ты не расходуешь большое количество воды, не используешь большое количество еды. Все у тебя по минимуму, и вот такие экодомики. Он, кстати, экодомик. Я вот читала, как его делали. У них же, у владельцев написано. Так что очень прикольный опыт. Мы очень давно хотели пожить. И на самом деле все есть для того, чтобы здесь себя комфортно чувствовать. Мне кажется, здесь даже поместилось бы человек 5. Потому что вот там получается кровать сверху. Вот там кроватка. Не очень большая, очень много места. Я, правда, боялась свалиться ночью, если честно. Поэтому я Лешу положила сбоку. Как думаешь? А дочка сестры маминой подруги поместилась в этом домике или нет? Обязательно. Ну, как вы понимаете, в роуд-трипах, путешествиях по дороге, суть-то не в пункте назначения, то, куда мы едем, якобы,
одинокий. А в самой дороге, потому что сама дорога довольно крутая и интересная, с приключениями. Особенно туда, куда мы едем. Наградненький. Немножко пошел на тестинг. We plan our road through the Yosemite Park, but it looks like it's so much snow everywhere. Ей, тепло. Калифорнийское небо. Лёшка нас привез, малыш. Лёшка нас привез. Сейчас будем обниматься за всеми.